же мы говорили о Насрале, да? Это как раз начало того, что мы можем оказаться в ситуации с Ливаном, в той же ситуации, что мы сегодня. Выход, коротать изнанки, это возможность. Вовлечем самого конфликт в эту эскалацию. Не сегодня, так через месяц, через 3, через 5. Сегодня Хизбалла не хочет выступать вместе с Хамасом по одной простой причине, потому что они не хотят быть под Хамасом.